Хау, я Игорь, и снова битва лапши, и снова мы узнаем, какая лапша лучше. И сегодня у нас два участника вот в таких вот баночках. Давайте я сразу сниму вот здесь полиэтилен. И первое, наверное, как вы уже заметили и увидели, это бизнес-меню. Обед с натуральным мясом, лапша с тушеной говядиной в пряном соусе и овощами. Вилка внутри. Две медальки, марка номер 1 в России, да, настоящие кусочки говядины. Это мы сейчас оценим и посмотрим. И производство Россия. Так что в левом от меня углу будут русские и их представитель бизнес-меню. В правом углу будут представители Кореи, скорее всего. Да? Да, изготовитель Республика Корея. И это у нас наименование: лапша быстрого приготовления со вкусом морепродуктов Тягим Удон. Пожалуйста, а здесь есть способ приготовления? Способ приготовления: 400 мл воды и довести до кипения. В кипящую воду высыпать содержимое упаковки и варить в течение 4 минут, перемешивая. Ну, не будем так делать, мы просто заварим водичечкой. И все. А здесь у нас высыпаем содержимое пакета в тарелку, заливаем кипятком 2 сантиметра от верха и держим 4 минуты. Перемешать. Итак, давайте оценивать внешний вид. У меня всегда за внешний вид получают по баллу, да, так что сегодня мы не будем отходить от этой традиции. В принципе, нормальная, красивая упаковочка. 1 балл, и здесь она тоже яркая. И вот такая вот, смотрите, баночка. Структурная такая. Она 3D такая. Даже вот эти вот выпуклые все названия. И это что-то у нас, видите, там 1600 чего-то 5. Короче, непонятно чего. Тоже симпатичная. Довольно-таки. И тут инструкция: все высыпаем, заливаем водой, в микроволновке готовим. Теперь мы не будем так делать. Будем все делать по старинке. Так что по баллу получают и русские, и корейцы. Ну и давайте начнем с корейцев. Будем смотреть на богатость их комплектации. Итак, смотрим внешний вид до приготовления. В принципе, ну, она лапшичка. И смотрите, здесь сразу присутствует типа мяса, наверное, соевого. Вон там отрезанная крабовая палочка и зелень разнообразная. То есть все уже внутри. Я думаю, за мясо с зеленью балл поставлю им. И за лапшичку балл. Того 2 балла получают корейцы за вот эту внешечку такую вот внутри, которая находится. И у них всего одна приправа. Так что 1 балл они получают еще за приправу. Ну, конечно, будет несправедливо им так 1 балл ставить. У них же там внутри еще приправа есть. Ну, посмотрим, что у нас сейчас у русских есть. И как-то это попробуем скоординировать. Высыпаем. Здесь у нас еще дополнительно водоросли в приправе и порошок. Да, вот смотрите, видите, нори, водоросли. Так как морепродукты все-таки, и порошочек. Вот такая вот у корейцев лапшичка. Открываем русскую лапшу. Ну, лапша, мне кажется, такая вяленькая по сравнению с корейцами. Но здесь есть вилочка. Так что за вилку русские получают балл. У корейцев нету, они не получают. Давайте доставать все приправы эти. Ну и так, там я им ставил за внешний вид балл, 2 балла, да? Здесь я поставлю 1. Так как у них там, ну, допустим, что это балл пошел в приправу, да, там где-то мяско у них и зелень есть. Так что за внешку вот эту вот получают русские всего 1 балл. И в этом пакетике у нас находятся, смотрите, консервы мясные стерилизованные, 100% натуральные кусочки. И изображены еще овощи, тут не овощи. Без заменителей мяса, 100% натуральные овощи и пряности, не содержат вкусных красителей и консервантов. Как могут быть консервы без консервантов? Ну хотя, да, там тушенку же тоже без консервантов делают. Итак, что здесь наименование? Угу.
продукт готов к употреблению. Здесь у нас зелень. И здесь у нас специи. Но если быть справедливым... Да, здесь чисто специи. Давайте сразу вывалим, посмотрим. Если быть справедливым, у корейцев в одной приправе были и специи, и нори, зелень типа, да? Да, здесь чисто вот порошочек, видите? Так что мы посчитаем вот это за одну приправу. Это 1 балл. И за вот эту вот приправку это 2 балл. Итого за приправу получают 2 балла русская лапша. Высыпаем зелень. Здесь у нас зеленый лук, морковочка. И давайте смотреть, что находится у нас в этом пакете. Я, честно, ни разу этот бизнес-меню не брал. Так что мне даже самому интересно. Я его никогда не пробовал. И не знаю, что... О, смотрите, и правда. Здесь у нас тушенка. Прям действительно не обманули, натуральные куски мяса. И тут достаточно таки много, смотрите. Вполне симпатично, красиво. И... Ну и за то, что за эту приправу-то я им ставил уже балл. И за то, что это мясо действительно натуральное, его здесь много, они еще 1 балл получают. Так что русские пока у нас лидируют в этой битве. И давайте заливать все это кипяточком. Оп. Закрываем. Лапша всплыла. Странно, да? Поможем. Вот так вот. И все, ждем 5 минут, так как здесь 5-6 минут, там 4 минуты. В общем, 5 минут подождем, и через 5 минут с вами здесь встретимся. Ну и все, вот у нас 5 минут прошло. Давайте будем наблюдать, что же у нас произошло за 5 минут. Убираем все это в сторону. И начнем, наверное, с русской лапшички. Смотрим. Сейчас вот эту вот уберу. Смотрите, заварилось. Ну, бульон какой-то такой, прям совсем прозрачный. Ну, тут жиринки есть. И он мутненький такой. Мясной обычный бульончик. То есть никаких красителей, как они и написали, да, то есть правду. Без красителей, только мясо где-то все. Он внизу плавает. Сейчас будем ложкой это все выковыривать оттуда. Ну, за внешний вид балл поставлю русским. В принципе, ну, довольно-таки красивая и приятная лапша. Балл получают они. Переходим к корейцам. Смотрим, что у них с внешним видом произошло за это время. Ух ты, там вот этот крабовая палочка разбухла, побольше стало. И вот эти вот типа их кусочки мяса, или возможно это не кусочки мяса, ну что-то подобное, тоже вон разбухло. Ну и смотрите, тоже бульончик такой коричневатый, прозрачный, лапшичка такая, довольно приятная на вид. Так что и корейцы получают балл за внешний вид после приготовления. Ну и раз последними у нас были корейцы, первыми они будут на дегустации. И давайте попробую вот эти вот мякушки, которые их не распарились. Что это вообще такое? Что-то непонятное. Похоже на хлеб размякший. Но это типа попытка, наверное, может рыбку изобразить. Или что-то подобное. Вот куда-то пропала вот эта крабовая палка. Я хотел ее попробовать. Ну да ладно уже. Убежала. Пробуем бульон. Слабенький. Не острый. Ну и знаете, морепродуктами как-то не очень отдает. Пробовали мы более вкусные морепродукты. Ну, в плане бульона и вкусовых качеств. Но это прям совсем не ахти какой-то. Так что за бульон
Ну, как вода какая-то, чуть-чуть с привкусом чего-то. Так что за бульон они не получают никаких баллов. По крайней мере, мне он не понравился. И давайте пробуем лапшу. Что же у нас тут с лапшичкой? Лапша красивая. Лапша такая приятная. Но правда из-за того, что бульон безвкусный, лапша тоже получилась безвкусной. Но она сама по себе по консистенции приятная. И вкусная. Ну, ее приятно есть. Вот за лапшичку я им готов поставить балл. За лапшичку они получают балл. Ну и общая моя оценка этой лапши, ну, какая-то она прям совсем невзрачная. Слабая, не яркая на вкус. Но она не противная, и есть ее можно. Наверное, 6 из 10. Где-то так. И если я не ошибаюсь, того у корейцев уже 12 баллов. Лапшичка классная. Просто лапшичка. Но она безвкусная. Итак, переходим к русским. И давайте я хочу мясо попробовать. Где оно тут? Пахнет, кстати, вкусно. Вот оно мясо. Смотрите. Кусочек. Да, говядина. Мясо натуральное. Правда, немножко резиновое. Может, недоготовлено. Или что-то в этом роде. Вот еще кусочек. Довольно классно, что у них есть натуральное мясо в лапше. Давайте пробовать бульон. Вот здесь бульон. Не то, что прям насыщенный и яркий, но он мясной и вкусный. Это он действительно вкусный. Такой нежный мясной бульон. Балл русский за бульон получают. Ну и давайте попробуем лапшу. Ну, не знаю, какая-то она как стандартная. Как везде в бигланчах, бизнес-ланчах, не знаю, бигбонах. Будем сейчас пробовать и оценивать. Мне у корейцев больше понравилась лапша. Но русским я поставлю балл за лапшу. Она напиталась бульоном, и теперь она такая мясная. Мяско. Ну, а в принципе, вот это вот бизнес-меню, да, оно вполне съедобная, вкусная лапша. Если сложить все мои впечатления о ней, то я ей поставлю, наверное, 9 из 10. Она не прям топ, но очень-очень вкусная. Достойная лапша за свои деньги. Так что 9 баллов получают у нас русские. И как вы уже, наверное, поняли, в нашей сегодняшней битве с разгромным счетом, победив корейских оппонентов, побеждает бизнес-меню. Овации. По сравнению с ними корейцы и рядом не стояли. Они разгромили в этой битве своих корейских оппонентов. Бизнес-меню вы можете найти в магазинах. Оно продается, не помню, где я покупал и за сколько. Ну, недорогое, даже меньше 100 рублей, наверное. Да, может 70-80, где-то так. А ссылку на корейскую лапшу я оставлю в описании. Если интересно, можете попробовать ее все взять. Но она такая средненькая какая-то.
не очень. Все же сегодняшняя битва была гораздо лучше, чем предыдущая. Вот здесь оставлю вам подсказочку на ту битву, и там было вообще ужасно все и ужасно. А самое главное, помните, что не вещи красят человека, а то, что у него внутри. Чао! Все ссылки на товары и на мои соцсети в описании. Спасибо всем, кто подписывается, оставляет комментарии и ставит лайки.